Пойдите, мне интересно это перепашут. О, Библиотекарь пират. Ты что там, торренты скачиваешь, блядь? Блядь, Какие-то телки у костра, наверное, да, сидят такие? какого костра? Мы в подвале сидим. Мы Я и думаю, пьем. нахуя вы дома развели костер, блядь, это же пиздец. Было. Нихуя у тебя шары, ёбаный в рот. Ты без бинокля, наверное, на звезды хуяришь, да, вот так. Блядь. Как там на других планетах-то жизнь вообще? Гондоны там есть? Вроде тебя.